И последний ответ. Да, Коля, пока смешные вопросы не закончатся. Да -да -да Я не устроил, да, ответ за команду? <свят> Миниатюра красавица и чудовище. поле. Да пепси. <смех> <смех> а, кто хочет задать а, вопрос? <laughs> Друзья, <понимаете>? можно? <laughs> да. Когда? <laughs> Ань, извини. Да, Коля. Да, что-то ну, завязалось, почувствовали сейчас? Да, что-то на именах все совпало. Дорогие друзья, ваши аплодисменты командам. На этом разминка закончилась. Друзья, бодрее, бодрее, хлопайте. Женщина, скорее уходите из зала. Команды Воронки не готовятся к следующему конкурсу, потому что следующим конкурсом у нас будет конкурс STEM. Сейчас мы узнаем, что же... А что я зачем прогнал, ребят, я не понял. Ну ладно. Друзья, там сейчас же оценки надо узнать за разминку. Вы же там что-то... в итоге что-то придумали. Ребят, я вам расскажу, что вы получили. Итак, команда КВН первая проходная. Оценки за разминку высший балл. Наталья Анатольевна, я напоминаю, 6 баллов. Это высший. Здесь можно 6 поднимать. Итак, оценки. Первая проходная. 5, 4, 5, 5, 4. Ваши аплодисменты. Команда КВН а, внос, вынос. 6-4-4-5-6. Команда КВН премия. Не помню вообще, отвечали ребята или нет. 5 4 4 5 4 И команда КВН все свои. 5, 5, 5, 6, отсвечивает 6. Друзья, вот такие вот оценки. Как только счетная комиссия будет готова, пожалуйста, сделайте фляг назад, я узнаю, что вы готовы. Вот такая шутка, не смешная. Спасибо за музыку. Друзья, конкурс тем. Тема конкурса у нас называется «Учение свет». Нет, не такое название. Вообще другое название, друзья. Как я провел лето? Вот такой, такая у нас тема конкурса STEM. И первыми начинает конкурс STEM команда КВН «Все свои». Дорогие друзья, ваши аплодисменты. Команда КВН «Все свои». Итак, компания друзей ожидает своего рейса в аэропорт. Женер, а, а ты в Турции, в отеле. На какой кровати будешь спать? На правой или на левой? Я с собой 10 литров виски взял, и поэтому могу спать где угодно и с кем угодно. О! Парни, знакомьтесь, это моя новая девушка Лиза. Это Женя и Женя. Ой, я сразу всех не запомню. Я, над... я надеюсь, ей не пригодится. Серег, иди сюда. Она что, с нами едет? Ну да. Она же нам весь отдых испортит. Блин, Женек, ты так говоришь, как будто я с собой не девушку, а от Работенко везу. А, поч... а почему не столько багажа? Она что? В Турцию еще пол Турции везет. Ребят, а вы там случайно не обо мне говорите? Не, не, Лиз, мы по хоккей Серег, пойми, у нас на площадке лишний игрок. Это запрещено. Серег, а ты рассказал Лизе о свете? А, да, Лизочка, уходя из номера, всегда выключай свет. Нас в прошлый раз чуть из отеля из-за этого не выгнали. А, Надежда? А, ну мы надеемся, что нормально отдохнем. Пойдем-ка двоем лучше посидим. Жень, смотри, что у меня есть на телефоне. Лиза! Лиза! Не, исчезай, Лиза. не Сережа, я пойду водички куплю! Парни, вы что делаете? Я за злости спинку у кресла оторвал! И, кстати, какой аэропорт? Ну-ка! Э, тогда ничего страшного! Серег, одумайся! Ехать в Турцию с девушкой это все равно, чтобы пойти на охоту, взять с собой лося! Отличный пример, зануда! Зануда? Почему я зануда? Ты вообще знаешь, что такое зануда? Зануда действительно вызывает тоску и раздражение. Так что ты больше зануда, нежели я. Если посмотреть в Википедию, то зануда вообще имеет другое значение. Пристал он зануда. Отдых на порт еще выделывается. делается. Зануда. Парни, я понял, вы просто мне завидуете. Да почему? Да потому что только один я, если заболел, буду нормально таблетками лечиться. Они продолжают пухать, но с другим посылом. Не можешь сказать и нет. <клевые> Это мне говорит человеку, у которого дома флайеры нет обоев можно клеить. Парни, вы что мне привязались? Это 60 килограмм покажак не привязались. Серег, выбирай. Либо ты летишь с нами и отдыхаешь с нами, либо ты летишь с ней и отдыхаешь с ней. Друзья, как вы понимаете, этот конфликт длился до того момента, пока парням на следующий день не понадобился утюг. <клевые> друзья вот такой вот короткий степ вот так мы я сейчас чуть попозже вам скажу средний балл за два конкурса друзья ну что ж мы продолжаем и следующий степ покажет команда КВН премия встречаем по мотивам фильма 3 плюс 2 3 плюс 3 и так представьте крым дикий пляж Клянемся не бриться, не мыться и остаться дикарями надолго. Так, так, так. Кто это на нашем месте из с нашим Так, девушки, не надо нас путать. Перепутали мы и попутали. Мы так уже Юрия позвала. Извинилась, а он действительно Юрий. Короче, давайте решим все как взрослые люди. Давайте уйдем вот тут. У кого нет высшего образования? Твои слова давно в Так, это наше место. Нет, это наше место. Это наше место. Это наше место. Тебе голубой идет. Мне голубой не идет. Лучше актер Брэд Питт. Роберт Де Ниро. Ты подавно должна вести видеоповторы. Это убьет дух игры. Сегодня плюс 30. 29,5. Ты меня все равно, чем спор. И стало нужно их отсюда выжить. Ребята, вы видели у вот утемненькая? Вот такие вот? Может, им уступят? Молчи, многодетная! Так, у меня есть идея. Ребята, да все хорошо, но вы можете тут остаться. У меня есть бутерброды. угощайтесь вкусно. Что а что это вы так подобрили, а? Лена! Сказала, откусили смех злодея. А вот так, да? Так. Не вы что гуляетесь? то чем? Это обычная гречка. У меня аллергия на гречку. Стоп, что мы с ними сюсюкаемся? Нужно взять волыну и перешмалять их, закопать, и никто об этом не узнает. Стойте, стойте, не ссорьтесь. Говорят, любовь это я. И, в городе, и, а -а -а! и певичку свою заберите! Ой, ну, девчонки, девчонки, не будем ссориться! И уступим это место. Мир? Мир! Наша да, взяла. Ну да, что, мужики, молодцы, а? Молодцы, да. Кошелек, стой! команда Квант Премия. Дорогие друзья, а теперь оценки средний балл за разминку. Команда Квен Гио 4,6 балла за разминку. Команда Квен Гу 5 баллов ровно. Команда Квен Премия 4,4 балла. И команда Квен Все Свои 5,4 балла. А теперь средний балл за два конкурса. Команда Гио 9 баллов ровно. Команда Квен Премия 9,2 балла. Команда КВН ГУ 10 баллов ровно и все свои 10,2 Друзья, ваши аплодисменты. Итак, следующий свой степ показывает команда КВН, которая вот-вот начнет это делать. Встречайте, внос-вынос. нашей Тане часто не везло с молодыми людьми. И как-то пятничным вечером мы решили помочь ей разобраться с этой проблемой. Ой, Тань, ты не расстраивайся. Давай мы тебя найдем мужика какого-нибудь. Давайте. Пойдешь на свидание вслепую. Давай вот этого посмотрим. Блин, ну что это за бомж? Ну ты ж хотела ночевать под звездным небом. Да. Очень смешно. А как тебе этот? Блин, ну знаешь, страшно даже не то, что он на девочку похож, а то, что эта девочка красивее, чем я. Вот, там, смотри. На этого. Блин, где ты его вообще откопала? Стоп. У тебя парень есть? Нет. Вопросы, Вопросы есть? Нет. Значит так, сейчас ему пишешь, он сюда приезжает, а мы будем где-нибудь поблизости. Давай. Привет, я Таня. Привет, меня Максим. Вы... А, видимо, идиот. А, здравствуйте, а будете что-нибудь заказывать? Да, мне, пожалуйста, цезарь, спагетти и, и... и овса для дамы. Выпивать что-нибудь будете? Посмотрите на данные. Поняла. Ну, а ты чем занимаешься вообще? Ну, вечера я обычно провожу с девочками. У нас общие интересы. А какие как-то? Или любишь? Ну, знаешь, это зависит от клуба. Иногда я дома перед ним напиваюсь. Вот ваш заказ. <связь> хватит, хватит. Это я себе. <связь> это для храбрости. Слушай, мне так с тобой хорошо. Извини, пожалуйста, у меня телефон звонит. Тань, ну как свидание ну Что прошло? Да он ехал. Тань, ну ты не расстраивайся. Я знаю, какой тебе парень нужен. Какой? Ну тот, который тебя никогда не бросит. А кто это? Велит он. Ему как раз сейчас поддержка нужна. Тань, да, ну правда расскажи, ты что, никогда не влюблялась? Почему? Влюблялась. Я вам больше скажу, сейчас человек, который мне очень нравится, присутствует в зале. И я наконец-то бралась храбрость ему в этом признаться. Здравствуйте. Но вы почему-то совсем не оказываете мне знаков внимания. Может быть, вы думаете, я с кем-то встречаюсь? Может быть, вот с тем парнем из жюри? Таким сексуальным? Интересным? Кто это? Куда пошла? А, да. знаете, ну что мы все... Обо мне, да обо мне. Давайте о вас. Вот вам... Где больше нравится стоять? Здесь? Или там на входе? Девочки, девочки, у него в рации сказали... Мне кажется, я правлюсь его друзьям. А давайте сделаем так. Я вам загадаю загадку, и если вы ее отгадаете, я вас поцелую. Если в круше нельзя скушать, это лампочка.